Новые федеральные авиационные правила, утвержденные Министерством транспорта, смогут стать толчком для развития малой авиации в республике. Об этом сообщают представители авиаотрасли региона. Новые правила, вступающие в силу с 1 января 2021 года, разрешают частным воздушным судам перевозить грузы и выполнять другие функции. Подробнее о значении вводимых изменений в материале нашего корреспондента Юрия Осипова. С нового года легким самолетам и вертолетам, которые относятся к малой авиации, будет разрешено доставлять больных, медгрузы и персонал. Также вести разгрузку и погрузку, проводить ледовую разведку, искать пропавших людей, вести отстрел волков. Заказчиками могут выступать как частные компании, так и региональные власти. Основная цель была, чтобы именно обеспечить транспортную доступность и обеспечение продуктами, товарами и грузами и так далее наших отдаленных услугов. Потому что раньше категорически запрещалось, допустим, из районного центра, привезли картошку, дальше уже надо было только машины. Кроме этого, в новых авиационных правилах существенно упрощены требования для получения так называемого сертификата эксплуатанта по выполнению авиационных работ. Малая авиация в сегодняшний момент работала только сама на себя. Можно было съездить там на охоту, на рыбалку, на отдых, да? А вот это изменение открывает вопрос коммерческого использования малой авиации, использования в народном хозяйстве, использования для решения задач, которые стоят по обеспечению транспортной доступности в Республике Саха-Якутия. Это открылась дверь, ее нужно сейчас достаточно хорошо использовать и внедрять. Сегодня больная тема для якутян – это дорогие тарифы на пассажирские авиаперевозки даже внутри республики. Допустим, билет из столицы Якутии до Чакурдаха обойдется пассажиру не менее чем в 20 тысяч рублей. Билет, как нам сообщили, состоит из 6 частей. Примерно 25% от цены билета уходит на оплату ГСМ. Около 13% – это поддержка летной годности или цена за ремонт и техобслуживание. Далее сборы аэропорта, которые составляют более 20%. Следующее – это сухой летный час или иначе накладные расходы компании. 1% – это метео и аэронавигация и, наконец, лизинг, то есть аренда самолетов, которая составляет 14%. Для снижения цен на билеты Ассоциация малой авиации республики на данный момент добивается удаления из списка самых дорогих пунктов. Нам необходимо отработать это правительство вместе с правительством и обнулить аэропортовые сборы. Второе – это, как предлагают полярные линии, хотя бы возместить транспортные расходы, чтобы топливо в Оленьке и в Якутске были одинаковые по всей республике. По сообщениям специалистов, прежде всего необходимо, чтобы малая авиация вышла на коммерческое использование, чтобы наладить конкурентную среду в обеспечении транспортной доступности в Якутии. Наличие такой альтернативы приведет к снижению цен на авиаперевозки. Юрий Осипов, Владимир Павлов, Джилустан Иннокентьев, Якутск.